Показывает кинокомпания Touchstone Pictures. И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества, и шла она десятилетия. Но последнее сражение состоится не в будущем. Оно состоится здесь, в наше время, сегодня ночью. Так, ну что, пошел третий день сборки. Прокладка клапаны Рейнс. Нет, это подонковая. Рейнс, клапаны Лема, новые колечки Лема на заборник. И тут тоже у нас 7 штучек. Тоже все на заборник. Тоже лемовские. Так, старые резиночки, новые на месте. Ставим промплиту и устанавливаем заборники. Вроде я смотрел, вроде ничего тут такого нигде нет на заборнике, потому что все должно быть хорошо. Все, новая резиночка у нас на месте. Так, промплита стоит. Можно закрывать поддон. Можно? А, вот она. Так, задняя крышка у нас, значит, мелкие Лема. Это вообще, не знаю, не привезли. Какой-то no-name. Безназванная, да. Ну что, можно прилепить? Так, ну тихонько уже собрали заднюю крышку. Пытаемся найти, что куда. Да, поставили компрессор. Вот. Там даже кто-то в комментариях написал, какой-то там лючок мы, блядь, открутили ненужный. Во-первых, начнем с того, что половина автомобиля была разобрана вообще на трассе самими владельцами. Это раз. Во-вторых, из того, что сняли мы, это чисто только заднюю плиту. Это, наверное, зря включили. Вот заднюю плиту только мы сняли. Вот остальное все вообще разбиралось не нами. И что самое хреновое, собирать это все нам. Вот как Сергеевич говорит, это вот эта разборка такая, это больше похоже, блядь, на месть. Как будто нам мстят, блядь, за что-то. Потому что, ну, хреново, блядь, когда не сам разбираешь, а. Ощущение электрика в свои руки. А надо все это дело собрать, блядь. Ну, где какие болты, где что, откуда, хрен его знает. Вот когда не сам разбираешь, блядь, когда сам разбираешь, ты знаешь, что в эту коробку ты положил, у тебя от этой болты, блядь, в этой от этой. А тут что-то, блядь. Во-первых, все в перемешку наразбирали тут, блядь. Так что то еще удовольствие, блядь. Вот, если бы разбирали мы, дела бы двигались гораздо быстрее, блядь. Вот, тут больше ходишь, ищешь болты, что где, откуда, блядь. Так бы уже давно собрали. В общем, тихонько дела двигаются. Собираем, в общем. Так, поддон отмыли, прокладка новая. Ставим поддон. А, вот эту сразу стали. Так, ну диск у нас вроде в хорошем состоянии, пружинки не болтаются. Все здесь четко, видно, что ставился недавно, еще даже не совсем весь в пыли. Стоит сакс.
Так что будем оставлять его. Корзинка тоже в идеальном состоянии. Вот они. Риски еще не стерлись. Все продуваем, ставим на место. Корзинки вопросов нет, она тоже менялась. Так, коробку, значит, поставили. Сейчас прикручиваем кардан. Ну вот и понимаем, что автомобиль у нас остался на передаче, хвостовик не крутится. Вот, видимо, глушили резко. Ну, может, сама заглохла, да. Ну, сам факт, что коробка у нас сейчас на передаче. Надо будет накачать воздух в систему, после чего включить зажигание. Селектор в нейтралке, чтобы стоял. И она сама должна будет выставить нейтралку. 2 очка воздуха. Вот видишь. Все равно пока зажигание включим, ничего там. Не, так сейчас накачаем. И самое главное, чтобы он там был. Что, 2 очка нас не устроит. Сейчас сколько? 4 уже. Дайте вообще, в общий дает. В общем, сейчас накачиваем, зажигание включим. Самое главное, чтобы рычаг стоял в нейтралке, она сама выставит как надо ей. Ну что, все собрано. Осталось нам залить антифриз, масло в гур, масло в мотор. Ну и в принципе все, будем пробовать запускаться. Подцепим диагностику, посмотрим, что там по ошибкам, есть, нет, ну и в принципе, наверное, все. Так, старые стояли фильтра Дональдсон. Вот сейчас поставили мы, значит, мановское все, да? Вот, на первую замену. В общем, сейчас запускаем, стоит, молотит. Все это дело там промывается у нас. Вот. Масло залили сейчас Газпром, потом владелец какое-то свое масло привез, будем заливать его. В общем, постоит, часик, наверное, помолотит, там все это помоется. Чтоб всю стружку со всех каналов все собрало. Вот, которая там присутствует явно. Вот, и снова потом меняем масло. И снова поменяем фильтра. Вот, фильтра он привез свои же. Вот, так что сейчас пока запускаем на нашем, на Газпроме, а там дальше уже будем заливать его. Ну что, Александр, все готово? Ну, типа того. Так, ну что, коробку переводим в нейтраль, сразу рычаг. Воздух у нас накачан. Сейчас при включении зажигания должна отщелкать. Угу. Ну все, она перещелкнула, я слышал. Ну да, наверное, что, пробую, запускаем. Так, все бы ничего, так никто не вспомнил, что насос-то Гура снимался, а с ним и топливный насос, и что, соответственно, надо хотя бы маленечко качнуть, чтобы что-то появилось. Все почему-то про это благополучно забыли. Так, ну что, будем попробовать. Маленечко прокачал. Пусть маленько насосик масло подымет. Да, давай. Ну, сейчас запустится.
Что, давление есть? Ну все, сейчас надо Там смотреть. отделение, следующая, восьмерка. Это что, 6 получается? Все, сейчас надо смотреть на наличие подтеков всяких. Разбирали много чего. Ну и руль надо, да, покрутить. Чтоб жижа маленько ушла. Что, победили? Нет, говорит. Вот. Разбиралось много чего. Сейчас пусть поднагреется. Посмотрим, как это все будет себя вести. Мотор расшипит. Нет, ну сейчас заслонка уберется, переставим. Здесь иди, болтай. Закрывай там. Так, пробег у нас 1 800 000. Давление масла шестерку давит. Там будем нагревать. — 68 ошибок. 68 ошибок. Ну все неактивно. Давай выключим, грохнем. Сейчас я... Так, уровень охлаждающей жидкости неактивен. Статус подогревателя тоже неактивно. Дорожная скорость неактивна. Круиз-контроль неактивный. Положение педали неактивно. Давление подачи топлива неактивно. Неактивно, неактивно, неактивно. Все, что можно было, походу, все высветил. Ладно, давай глуши. Да.
По 128 МИДу, то есть по двигателю у нас активных ошибок никаких нет. Сейчас я это все уберу. Здесь давно ничего не чистилось. Вот очень много уж совсем прям. Посмотрим, что у нас останется. Вот 3 элемента всего. 130 канал управления SAI. Осветительный прибор слева. Датчик высоты, мост второй. Ну, это пневмоподвеска. Это нам не шибко как бы и важно. Задача стояла у нас не та. Коробку будешь? Ну, на всякий случай, да, это мало ли что, чтобы потом вопросов не было. Сейчас сразу коробку. Промоется, слить масло, залить добро. Сейчас вам надо адаптировать коробку. Блять, сука, у нас с электриком, блять. С полтями съемник. Жить стало легко, что ли? Я что-то не могу понять. Сашка, Нету его. ты мне с компьютером нужен. Блин, вчера уже самое, звонил куда-то, ружье заказал. Это вам не ко мне, это вам к вашему заместителю. Так его вечно где-то там. То с одной машины, то с другой что-то. Мудохаться. У нас то же самое. Ага. У нас то же самое. О, я что-то защелкал. Коробка, блядь. Коробка, которая... Коробка, которая в передачная. Работает? Видишь, что ты-день. Это что за простудное заболевание? Пукнуло. Не знаю, так, как будто Так как... заложено, да? Как будто как в последний раз, да. Воздуху-то хватило? Хватило, а что? 12 Только заглушили, ты что? Кого-то на взлет автономку пошла, что ли? Чем щелкает, все щелкает. Так там это залипает, там головку надо ремонтировать. Еще головка родная, 1 800 000 пробегу. Головка на компрессоре, смотри. Родная. Да вижу я. Зеленая. Вот Ваня. в ней щелкают эти лепестки. Я ему конфирму. Да. Посмотрим, что у нас. Вова! Ты что там шевелил такое? Что он засигналил? Температура у нас 71. Объемный расход двоечка. 1,9. 1,8,2. Нагрузка на двигатель 7, 5. Давление топлива 3,2, нормально. Моторник, заслонка открылась и расход сразу попер. И давление упало. Так, балансировка цилиндров. Вот она и чекает. Третий цилиндр маленько это моросит. Сейчас посмотрим, что будет до конца цикла. Так, фильтра, значит, владелец привез, сейчас промоются, установим также Дональдсон. Вот, и масло, кто просил, какое владелец заливает. Вот, Mobil Delvac XHP ESP 1040. Вот такое масло. Ну, в общем, вот такие получились результаты. Так, ну что, автомобиль у нас прогрелся. Вот такое показывает давление.
Вот, еще дадим минуток 20 поработать, периодически будем подгазовывать, ну, вот, чтобы маслица везде поразбрызгивалась. Ну а потом уже будем сливать это масло, заливать уже масло, которое привез владелец. Вот, так что пусть еще минуточек 20, я думаю, что поработает. Мосты. Даже не потемнело. Привет. Нисколько. Не срабатывание. Привет, два привета. Надо кнопочку нажимать или два ответа. Что ты рисовал? Чистенькая. Я сразу, ну, глупо бы не понял, а ты понял. Масло-то жалко сливать. Ну, а что теперь, уже слили? Да не обольщайся, еще минут 20 будет стекать. Так, ну что, все, фильтра поменены. Все, накрутили новые Дональдсоны. Залили масло. Пробуем, запускаемся. Ну и, в принципе, наверное, на этом будет все. Так, ну что, пробуем, запускаемся. Давление пошло. Ну и все вроде как. Можно звонить владельцам и отдавать автомобиль. Банки-то нет нигде передних. Вот она здесь, похоже, что. А, не добросил. Так что все, наверное, на этом. Вот видимых подтеканий никаких нету. Все запустилось, все работает. Все, единственное, конечно, сейчас надо мониторить, мало ли что-то где-то может все равно начать подтекать, но сегодня она долго стояла, молотила, основательно прогрелась. Вот. Явных никаких подтеканий не обнаружено. Вот. Но поглядывать все равно надо, потому что много чего разбиралось и где-то что-то может быть, но я думаю, что все будет нормально. Так, ну и в заключение, что из рекомендаций я бы порекомендовал все-таки заняться компрессором, потому что в головке слышно клапана как подзакусывают. Вот. С головкой надо поработать, а лучше всего ее, конечно, заменить. Вот, потому что за 1 600 000 доброго там уже ничего не будет, и лучше ее целиком поменять, и геморроя будет поменьше. Ну а так вроде как по большому счету и все. Вот такой вот, в общем, получился видосик. Целый блокбастер заснял аж на 3 серии, так что пишите в комментах, что думаете. Вот, масло какое заливает владелец, я вам показал. Пробег показал. В общем, вот как-то так. Всем пока. I'll be back. Stay here. I'll be back.